Добрый день, дорогие братья, сестры, любой человек, который меня слышит, я хочу тебя поприветствовать сегодня. Это ваш брат Приск из Монреаля. И у нас прекрасное время, в котором мы живем, независимо от того, что вокруг нас происходит. Время прекрасное. Поэтому, пожалуйста, вы можете поделиться этим эфиром с другими людьми, вы можете приглашать других людей, вы также можете просто написать, с какого города вы или с какой страны. Это лишь для того, чтобы мне немножко знать, с каких мест смотрят то, чем я делюсь. Я убежден, что Бог благословит тебя сегодня. Я убежден, что Бог благословит также меня сегодня. И все те, которые это будут слышать, это видео или смотреть в другое время. Это помощь из святилища. Помощь из святилища. Это то время, когда я делюсь с вами тем словом, который Бог ложит в мое сердце. И сегодня я имею что-то потрясающее сказать тебе. Потрясающее, возможно, напомнить тебе. Запомни, прежде всего, ситуация, в которой весь мир находится, эта ситуация, в которой мы находимся, Бог не является автором. Бог не автор этой ситуации. Однако же, Он готов помочь каждому, кто искренне нуждается в этой помощи. И Он предлагает конкретную помощь. И сегодня я покажу тебе, я открою тебе то, что я имею, ту помощь, которую я принял, то слово, которое я получил, для того, чтобы успешно пройти этот момент. Библия говорит нам, это второе послание к Тимофею, 1 главу и стих 7. Написано там такие слова: «Ибо Бог дал нам Бог не духа боязни, но силы, любви и целомудрия». Итак, Бог дал духа не боязни, но силы, любви и целомудрия. И в другом месте написано, что мы приняли не духа рабства, чтобы ходить в страхе. Мы приняли не духа рабства, чтобы ходить в страхе, но мы приняли духа усыновления, которым мы можем назвать Бога своим Отцом. Итак, мы приняли духа. Мы приняли не духа страха, но духа усыновления. И Павел, когда он пишет своему ученику Тимофею, он говорит во втором послании Тимофею, 1 главу, стих 7, он говорит ему такие слова: «Дал нам, дал тебе Бог не духа боязни, но силы, любви и целомудрия». Итак, я хочу поделиться с тобой об этих трех основных инструментах, которые помогут тебе и мне пройти этот кризис. О чем речь идет? Прежде всего, это Бог дал что? Сила. Бог дал силу тебе. У тебя есть сила. И нужно, чтобы эта сила, которая у тебя уже есть, чтобы она могла быть высвобождена. В этой ситуации, чтобы эта сила, она могла проявляться. Как верующий, ты уже, в тебе уже есть сила от Бога. Но в этот момент дай этой силе возможность проявляться. Дай этой силе возможность выявляться. Употребляй эту силу. Молись, высвобождай эту силу Божию.
Да, ты скажешь мне, но я дома не могу. Послушай, даже ты дома, молитва не имеет границу. Ты можешь молиться, ты можешь ходатайствовать, ты можешь молиться за больных, ты можешь что-то делать. Поэтому у тебя есть сила. Не рассматривай себя в этой ситуации как человек, который сильно нуждается. Не рассматривай себя как слабого. Нет, рассматривай себя как сильного. Как сильного, ибо ты сильная личность. Ты сильная личность. Поэтому ты пройдешь это, ты сильно. Итак, Бог, написано здесь, Он не дал, послушайте внимательно, не только боязни. Потому что боязнь, страх, она сковывает. Страх, она лимитирует. Страх, оно, как сказать, тебя поражает сразу. Поэтому Бог дал тебе силу. У тебя есть сила. Не позволь страху поразить тебя. Не позволь страху поработить тебя. Не позволь страху уничтожить тебя. Не позволь страху загнать тебя в депрессию. У тебя есть сила. You have a power of God. Yes. You have a power of God. And you must manifest this power. Ты должен проявить эту силу. Ты сильный. И у тебя сила Бога. Сила Божья есть. Второе, написано, это любовь. То есть, прежде всего, это Бог дал не только боязнь, но силы, любви и целомудрие. Второй инструмент – это любовь. Да, дорогие, именно любовь. В этом время, в котором мы находимся, любовь нужна. Любовь побеждает. Потому что мы находимся в таких стесненных ситуациях, что каждый начинает думать только о себе. Каждый начинает смотреть на то, что он имеет, как бы не хватило мне самому. Но, дорогие, мы как раз этим и отличаемся, что мы с тобой мы являемся верующими людьми, мы являемся людьми другого сорта, другого теста. Мы должны проявлять любовь, даже когда весь мир это не проявляет. Любовь отдает, любовь не ищет своего, любовь она терпит, любовь она идет к другим. Поэтому сейчас это время, когда ты и я, ты должен эту любовь показывать. И любовь, она в действиях. Чем ты можешь помочь? Чем ты можешь служить кому-то другому? Как помочь? Как послужить? Может быть, кому-то благословить? Может быть, кому-то помочь конкретно? Послушай, пришло то время, когда ты должен проявлять эту любовь. И кроме этого также, мы находимся в таких ситуациях, когда все вместе, в домах, нету школы, кто-то дома и так далее. И как раз в это время, из-за того, что мы проводим много времени вместе, не как раньше, по крайней мере, то иногда могут возникать какие-то трения в семьях, с детьми и так далее. Как раз нужно во время кризиса сейчас, чтобы именно любовь проявлялась. Сейчас статистика показывает, статистика говорит о том, что сейчас много, особенно даже в Китае, много из-за того, что люди были вместе, много разводов после этой пандемии у них. Много разводов. Тут в Канаде статистика говорит, что насилие в семьях, насилие, что мужья по отношению к женам, то жены по отношению к мужьям, она увеличилась на 15-20% за это время. Почему? Ну потому что мы не умеем, мы не можем проявлять эту любовь. Но Библия говорит, для того, чтобы пройти эту ситуацию, тебе нужна любовь. И в 1 послании к Коринфянам, 13 главу, мы знаем, что там написано о любви. Любовь не ищет своего. Самое главное. В этих условиях давайте сохраним любовь. Давайте сохраним мир в семьях. Давайте сохраним мир с детьми. Давайте будем проявлять эту любовь. Любовь, она доказывается. Давайте будем помогать другим. Не будь тот, который ожидает, чтобы к нему показали любовь. Любовь, она доказывается, она показывается, она проявляется. Прояви эту любовь. И третье, последнее. C'est la мудрость. Или же здравомыслие. Здравого ума.
Nam нужна целомудрие. Или же в других переводах написано слово «мудрость». Будучи христианином, это не означает, что мы не можем быть мудрыми. Мы не можем просто духовно идти. Нет, послушайте, мы духовная личность, но Иисус сказал, чтобы также мы были мудрыми, как змеи. Это слова Иисуса Христа. Это не мои слова, я не придумал это. Почему? Ну потому что змея, она ускользает, она может пройти через какие-то ситуации. Поэтому в этом время, в котором мы живем, будь достаточно мудрым, чтобы взвешивать твои решения, чтобы просить у Бога. И если ты считаешь, что не достает, как и у нас всех время от времени не достает, к кому мы приходим? Где источник? Мы приходим к Богу. Библия говорит нам, у кого не достает мудрость, да просит у Бога. Поэтому нам нужно постоянно просить у Бога мудрость, чтобы пройти, чтобы решать какие-то вопросы. Как относиться к тем или иным нововведениям, как быть, как поступать, эти законы, которые издаются, как к ним относиться как церковь, как к ним относиться как служители, как быть. Бог даст тебе мудрость. Бог даст мне мудрость. Бог даст нам с тобой мудрость. Итак, это то, что я имел для тебя сегодня. Это голос и святилище. Повторяю. 3 основных инструмента, которые помогут тебе и мне пройти этот кризис. Это сила, это любовь и это что последнее? Это что? Повтори. Сила, любовь и целомудрие. Целомудрие. Вот эти 3, возьми их. Я базировался на мое послание, на первое послание, второе послание Тимофея, 1 главу, 7 стих. Когда апостол Павел говорит, ибо дал нам Бог не духа боязни, но силы, любви и целомудрия. И запомни, Бог не является автором этой ситуации. Однако же Он готов помочь тебе достаточно, чтобы ты не только выжил, но чтобы ты прошел, чтобы ты прошел победоносно. Пусть Бог благословит твой дом, пусть Бог благословит наши дома, наши семьи. Я покрываю каждого из вас кровью Иисуса Христа. Я молюсь за каждого, за ваши семьи, за ваши дома. И если ты еще не знаешь Иисуса Христа, это время для тебя. Молись искренне в свое сердце и говори: Иисус Христос, я прошу тебя, прости мои грехи, стань моим Господом, войди в мое сердце. Я хочу идти с тобой, я хочу следовать за тобой. И Бог простит тебя. И после этого прими прощение от Бога. Прими это и живи в свободе, живи в мире, живи в свободе. Итак, Иисус на троне, власть не поменялась. Иисус все еще на троне. Так что до скорого, дорогие братья и сестры. Пусть Бог хранит и вас, и нас, и всех нас вместе. С миром Божьим. Не забывайте, делитесь этим видео, потому что кому-то оно поможет. Ставьте из каких городов. Я хочу просто знать, с каких мест вы меня слушаете, города или страны, пожалуйста, пишите. Если вы можете, лайк на ваше усмотрение. Важно, чтобы откровение было принято. С миром Божьим, Иисус на троне. Аллилуйя! Аминь! Иисус на троне.